Догорает свеча, за окном тот же ветер с морозцем. Зимний вечер, камин, что когда-то двоих согревал, хоть не скоро растает застывшая льдинка под солнцем, все ж раскроет все тайны, которые тщетно скрывал. У тебя там всего -2, да и солнце почаще, и не так угнетает промерзшая вечная тьма. Так хотелось вернуться и снова понять, как и раньше, как же трудно пройти этот путь, ведь повсюду зима. Нам дождаться осталось немного тепла и капели. Мы с тобой о встрече пока будем только мечтать, и уйдут далеко от нас зимние стужи, метели. Надо жить и любить, чтоб почувствовать всю благодать. Неужели мы все потеряли и не углядели, и за нами теперь бездыханная сплошь темнота?